Казань — это не только прогулки и экскурсии, но и что-то большее, а именно неизведанный космос. Оказаться в том самом месте, где ученые исследуют его бескрайние просторы, повезло группе арабов из Израиля. Сюда их пригласила коллега, уроженка Татарстана. Очень заинтересовались мои учителя, с кем я работаю, о нашей культуре, о нашей нации, песнях, танцах и, естественно, и о природе. За неделю гости побывали в Болгаре, Свияжске, погуляли по Казани. Под впечатлением от увиденного делятся своими эмоциями. Мне очень понравились и татары, и русские. Я поняла, что вы живете здесь очень дружно и не хватаете звезд с неба, а живете каждым днем. Вокруг очень красивые мечети, их минареты. В Израиле красивые тоже есть, но их не сравнить с казанскими. Я не ждала и 10% от того, что увидела. Очень красивые дома, очень красивая, необыкновенная архитектура. Подбор цвета и красок кругом очень впечатляют. А вот такое редко где встретишь даже во всем мире. Храм, где множество религий, уживается под одной общей крышей, и поэтому служит точкой притяжения для всех, кто впервые приезжает в Казань. Следующая точка маршрута — именно он. Что такое быть в храме, где есть иконы, буддистские статуи и шамаили, а в жанре церковной иконописи изображены девушки восточной внешности? Туристам рассказали и об этом. Такую выставку когда-то увидел ее автор. Это персидская миниатюра, иранская миниатюра. Но вот я как бы взял эту идею и написал свою татарскую красавицу. А 18 израильских туристов отправляются дальше. В их планах попасть на выступление государственного ансамбля песни и танца республики, после продолжать знакомство с татарстанской культурой. Рамиль Шайдуллин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань.